Иное измерение русской культуры. Александр Твардовский. Весенний, утренний, тоненький. Читает Евгений Бразов-Брушковский. Весенний, утренний, тоненький ледок натянулась сеткой, но каплет с каждой соломинки, с каждой ветки. Поет по-зимнему улица, но свету, что летним днем, и, как говорится, курица уже напилась под окном. И звонкую, хрупкую, набравшись силы в ночи, чуть солнце уже скорлупку проклюнули ручьи. Весна сугробы подвинула, плотнее к земле примяв, и зелень коры осиновой предвестие зелени трав. Апрельским ветром подунуло, запахли водой снега, и дело свое задумала река, упершись в берега. Ей грезится даль раздольная, ее минута близка. Грохочет крылечко школьное, едва дождавшись звонка. Давай, начинай, разламывай натоптанный лед рябой. А что, если снова заново, с начала самого, начать нам жить с тобой? 1951 год. Читано по изданию. Александр Твардовский. Послевоенные стихи. 1945-1952. Москва. Издательство «Молодая гвардия». 1952 год.